Александр Блок. Русь. Читает Петричук Карина. Ты и во сне необычайно, твоей одежды не коснусь. Дремлю и за дремотой тайно, и в тайне ты почиешь, Русь. Русь опоясана реками и дебрями окружена, с болотами и журавлями, и смутным взором колдуна, где разноликие народы из края в край, из дола в дол ведут ночные хороводы под заревом горящих сел, где ведуны с ворожьями чаруют злаки на полях, и ведьмы тешатся с чертями в дорожных снеговых столбах, где буйно заметает вьюга до крыши утлое жилье, и девушка на злого друга под снегом точит лезвие, где все пути и все распутья живой клюкой измождены, и вихрь, свистящий в голых прутьях, поет предание старины. Так я узнал в своей дремоте страны родимой нищету, и в лоскутах ее лохмотьей души скрываю наготу. Тропу печальную, ночную, я до Богоста протоптал, и там на кладбище ночуя подолгу песни распевал. И сам не понял, не измерил, кому я песни посвятил, в какого Бога страстно верил, какую девушку любил. Живую душу укачала Русь на своих просторах ты. И вот она не запятнала первоначальной чистоты. Дремлю и за дремотой тайна, и в тайне почивает Русь. Она и в снах необычайна, ее одежды не коснусь.